Одесі через незадовільний санітарний стан закрили майже усі пляжі. Запитаємо відпочиваючих на курорті Росейка, а чи влаштовує їх чистота наших пляжів? Вода чистая, необыкновенная просто. Очень все хорошо, здорово, замечательно. Пляж чистый, вода чистая, все здорово. Желательно, чтобы он был более чище. Чтобы вот каждый вечер, после чего люди отдыхают, чтобы прошлись, убрали, почистили. И люди сами вообще тоже неаккуратные. Вот мы нашли, Таня нашла позавчера бутылку, вверх вот так вот, либо она наступила, ну не она, ребенок, что было бы. Желательно, чтобы пляж был немножко более аккуратный, более как-то вот. Ну, так что, вода какая есть, такая есть, это море. С ней спориться не будешь. А так отдыхать можно. Ну грязно, грязновато. Везде бутылки разбросаны. Это люди виноваты, не то, что там хозяева. Ну, люди должны тоже немножко поработать над собой. Желательно, чтобы брали. Да, мне здесь очень нравится. Не, много ракушек, но а так все нормально. Все хорошо. Ну, Море чистое. Нормально. Да, бары есть на пляже, что многим там за водичкой сходить, даже детям. Все хорошо. Мне очень нравится здесь. Во-первых, я приехала с Киева, уже 3-й сезон здесь. Вот, меня устраивает абсолютно все, море хорошее. Немножко благороднее, конечно, надо пляж. Немножко сделать мостки канавейку, через которую мы ходим. Это не устраивает. Пляж тоже нужно немножко облагородить. Чуть-чуть. А так, в общем-то, пляж замечательный, вода хорошая, нам все нравится. Приезжаем с удовольствием с Киева, так что отдыхать здесь прекрасно. А вот по пятибалльной шкале какую бы оценку поставили Росейке? Росейки, в общем-то, мы если не считать дорог, дороги невыносимы, конечно, на машине ехать невозможно. Кому вот обратиться, чтобы дорогу сделали? Гораздо больше было бы отдыхающих, гораздо... Сейчас мы едем, приехали, по-моему, 3-й раз. И говорим, наверное, из-за дорог мы не приедем, прежде всего. Ну, из-за дорог 4. Хотелось бывать, скажем, в Болгарии, в Греции, в Турции, на пляже. Как бы море то же самое, только берег другой. Почему бы, скажем, не навести порядок? Ведь народ столько денег оставляет за эти пляжи. Верно же? В каком плане нужно навести порядок? В плане того, что вот есть же очистительные машины, которые, скажем, чистят песок. Можно было почистить. Можно было там мостики вот эти вот ремонтировать. А что творится с дорогами, когда едут сюда? Это как? Власти должны подумать об этом, потому что я думаю, что государство зарабатывает кучу денег от этого курорта. Можно бы было, чтобы было хорошо, но нормально. Чесно, досить чесно. Прибирають кожного ранку, я бачу, кожного ранку прибирають. Серьезно? Так. Що середині ранку прибирають кожен день. Территория убирается каждый день. Люди ходят, собирают вот эти остатки после отдыхающих. И я считаю, что работа налажена. Вас устраивает чистота пляжей? Да. Лучше, чем раньше. Сейчас получше. Потому что я считаю, что если каждый будет еще за собой следить, то будет и приятно отдыхать. Подобається на Росії? Так, звичайно. А що це друзі з вами так пожартували? А мені так удобно.